И снова здравствуйте. Продолжу разговор о построении рукава. Параллельно выйдет еще один ролик о теоретическом обосновании того, как нужно продумать, что именно мы хотим строить. Какой конкретно рукав. Наполненный, плоский, узкий, широкий, овальный или острый, сверху формы. Какая ткань, что влияет на длину оката для правильной посадки. Нельзя для одних и тех же выкроек из разных материалов с разным пожеланием рукава строить абсолютно одинаковые рукава. Все должно быть учтено. Сегодня о том, как я строю рукав, на что я обращаю внимание, что является важным. Много слов, но когда это будет все понятно, окажется что все очень просто. Итак, два фрагмента с проймой. Спинка, полочка. Я их замерила, поставив на ребро ленту, как обычно это делается. У меня получилось, что пройма спинки 19,5, пройма полочки переда 23,5 сантиметра. Итого 43. На пройме у меня отмечены контрольные точки. Место, где пройма, линия, срез, наиболее близко подходит к линиям, ограничивающим ширину проймы далее. В зависимости от того, какое у вас изделие, какая свобода облегания, выбирается часть этой свободы облегания на ширину проймы. Соответственно, выбирается и, исходя из нужных моментов, ширина рукава, и именно к обхвату плеча добавляется нужная вам свобода облегания. Мой обхват плеча 28 сантиметров. Выбрана прибавка 5 сантиметров. Это достаточно средний рукав. Не узкий, но и не очень широкий. Естественно, это влияет на общую ширину рукава и на то, как от верхней точки рукава пойдет линия, то есть длина линии. Насколько длина линии оката будет превышать линию проймы на степень при посадке. Объяснения будут краткие, но только необходимые изначально. Сначала только рассказ о том, как я строю, все последующее позже, для того, чтобы не путаться. Итак, моя линия 28 обхват плюс 5 сантиметров свободы облегания составляет 33 сантиметра. Делю пополам. Из центра перпендикуляр равной высота оката рук. С небольшими добавками. Если мой окат это 14 сантиметров по руке, здесь я откладываю 14,4. Это на то, что ткань использует тонкую, на нее не нужно добавлять, на шов тоже особо не надо. Конечно же, в зависимости от того, куда направлен будет срез, все это понятно учитывается, но в данном случае рукав достаточно средний по ширине, отдаляется от руки, на это тоже нужно добавлять несколько миллиметров. Поэтому окат у меня 14,4. Эта часть идет уже сам рукав. Далее также, кроме разделения пополам, я делю на 4 равные части. Надеюсь, все понимают, что средняя часть это то, что идет на руку сверху. Нижняя часть, когда аналогичный рукав, мы его складываем пополам. Внутренняя часть идет под руку, к телу ближе. Верхняя часть идет на руку сверху. Самая основная заметная часть. Также от центра в равные стороны, равные отрезки, влево и вправо, это ширина проймы изделия. Рукав, вне зависимости от того, насколько он шире, он будет втачиваться в пройму. Поэтому я откладываю расстояние проймы. Мне больше нравится, когда окат округлый сверху. Поэтому я из данного расстояния по вертикали и имеющейся у меня ширины рисую овал. Ориентируюсь на линии проймы по спинке и по переду, но
это не обязательно, просто приемлемый для вас по контуру овал. Далее, на часть, которая идет к спинке, у меня это слева, я переношу высоту контрольной точки. На пройму спинки и спереда также высоту на вот этой линии, которая ограничивает не 1/4, а именно сам рукав по пройме. Ширина проймы я переношу высоту контрольной точки по переду. Сейчас я рассказываю о тех точках, которые являются контрольными для меня, для того, чтобы начертить рукав. Чтобы овал был именно овальным, без большого количества ткани объемности по центру, я по прямой линии влево и вправо по 1,5 сантиметра примерно откладываю. Если объем очень маленький, рукав очень маленький, размер маленький, можно отложить чуть меньше. Если очень большой, можно и побольше отложить, в зависимости от очертаний. Данный овал, он является своеобразным контуром, схемой, на которую я буду ориентировать. Можно, конечно, было и сразу нанести, но мне проще наносить на линии проймы контрольные точки, а потом я смотрю. Можно перенести контрольные точки конкретно именно этих размеров. Я замеряю обхват руки между контрольными точками, то есть где рука примыкает к телу, расстояние по руке сверху. Замеряю и смотрю, что у меня получается. Например, у меня 18 сантиметров между контрольными точками по руке. По спинке всегда контрольная точка повыше, чем по переду, на пройме и на теле. В моем случае получается, что при моей пройме, с той свободой облегания, которая у меня есть в моем базовом изделии, у меня получается 12,8 примерно сантиметров. Ну, чуть меньше 13. Это по пройме. При данной ширине рукава линия 1/4 находится на их расстоянии. Где 1/4? Шире рукав будет шире расстояние. Уже рукав будет, естественно, уже расстояние. Я понимаю, что если я переношу контрольные точки на линии 1/4, то есть то, как рукав будет сложен, расстояние, вот эти линии 1/4, когда мы складываем пополам, это те линии, которые будут прикладываться к линиям проймы, вот этими местами. Соответственно, рука будет располагаться в рукаве на уровне проймы. У меня получается здесь 16,8. При моей руке 18 сантиметров этого мало. А если еще рука отводится в сторону, то есть во время движения будет дополнительно увеличено расстояние. Вы, конечно, понимаете сами, для чего вам нужен рукав. Это какое-то узкое изделие, платье, в котором вы будете мало двигаться. Либо это спортивное изделие, и тогда, возможно, это будет не совсем классический рукав. Либо вам просто нужно двигаться. Соответственно, расстояние должно быть больше. Поэтому для тех, у кого развиты плечи, спортивные, может быть, просто объемные руки, может быть, на движение вы закладываете заранее, эти точки можно отнести в стороны, но не больше сантиметра. Причем, конечно же, свобода здесь распределяется равномерно по всему рукаву, в отличие от 2 шовных рукавов. Соответственно, это надо равномерно делать, не больше сантиметра. В зависимости от того, как пойдет дальше линия, эти точки можно еще и приподнять. Например, вам нужен рукав с напуском. Не совсем плоский, с напуском. Их можно и приподнять немного, и увеличить расстояние. Если бы рукав был гораздо шире, то и расстояние было бы шире. Но в моем случае то, что есть. Соответственно, я могу не больше, чем на сантиметр перенести влево и вправо, по сантиметру в каждую сторону, и приподнять. Далее. Мне нужно на линии проймы найти участки, которые я перенесу.
Все по-разному делают припосадку. То есть рукав аката, все знают, линия аката, она длиннее линии проймы. Насколько? Некоторые боятся добавлять там больше 2-3 сантиметров, потому что сложно припосадить. Нет. Нужно просто знать принципы построения рукава. Для меня эти принципы, они помогают мои, которые я знаю, строить рукав так, чтобы удобно было припосаживать рукав. Поэтому даже если у вас там будет 4-6 сантиметров, это нормально. Это несложно. Все зависит еще от тканей, которые вы строите, из которых вы строите. И припосадку на участках кто-то распределяет везде, кто-то распределяет только на определенных участках. И степень концентрации посадки тоже может быть различна. На объемных округлых участках, где мне нужна большая объемность, там я делаю большую припосадку. Под рукой, когда рука примыкает к телу, там ни объемность, ничего не надо. Основное, самое главное правило, чтобы рукав был параллельно вниз спускающимся, просто ровно вниз параллельно спускающимся с тела. Какие бы объемности, округлости не были, он должен параллельно ровно вниз спускаться, без перекосов, натяжек. И все линии должны быть параллельны друг другу. Каждая линия на участке должна быть параллельна друг другу. Также и вот эти линии, они должны быть параллельны все. Если линии будут идти под другими углами, они будут другой длины. Диагональ и вертикаль, перпендикулярная между линиями, они разных длин. И, соответственно, они будут по-разному спускаться, будут разные углы, складки, заломы. Поэтому я внизу, где рукав примыкает к пройме под рукой, к телу, не делаю никакой припосадки. У меня вот участок проймы и участок аката одинаковый по длине. Поэтому я беру спинку и нахожу ту часть, которая идет на подъем. Это зрительно каждый сам для себя может решить. Там несколько миллиметров не сыграют большой роли, но все-таки быть аккуратнее надо. Итак, я нахожу ту линию, которая идет на подъем, но еще не поднимается вертикально вверх. Вот здесь очевидно, что она уже вертикальная. Вот здесь она еще только поднимается. И вот примерно здесь я ставлю контрольную точку, вторую, и прикладываю, вот как есть моя вертикаль, линия, пройма, глубина, горизонталь. Так я и прикладываю, то есть никаких углов, ничего не надо, вот просто как оно идет. Естественно, если у вас здесь есть линия, идущая к талии, то есть заужение, это не надо учитывать. Вот у меня здесь перпендикуляр, его я и перерисовываю. В данном случае бумага прозрачная относительно, поэтому маркер мой видно. До вот этой отметки то же самое я делаю с полочкой. Естественно, зеркально, потому что сложится и придет в нужное положение. Вот эта отметка. Перерисовала. Здесь у меня припосадки нет. Здесь по 1,5 сантиметра в каждую сторону спускается рукав прямо вниз. Здесь наплыв, напуск, объемность могут быть, если они нужны, потому что здесь дана дополнительная длина по акату, по высоте аката. Поэтому он не будет здесь прямо спускаться, а здесь вдруг объемность. Нет, здесь высота аката добавлена. Итак, вот этот участок без припосадки, вот этот участок без припосадки. Соответственно, вся излишняя длина аката над линией проймы заключается вот здесь. Концентрация ее может быть различной, в зависимости от того, где какая объемность или спокойствие вам надо. Я замерила длину проймы по спинке, как я сказала, 19,5 сантиметров. Даже если я напрямую приложу вот здесь линию, это у меня уже 22 сантиметра. То есть линия проймы по спинке уже больше.
я стремлюсь к тому, чтобы была некоторая округлость. Поэтому мне надо будет приложить мою сантиметровую ленту расстоянием большим, чем 19,5 сантиметров, к моим контрольным точкам, чтобы было виднее, может быть, вот так. И посмотреть, что получается. Здесь где-то 23. Но я помню, что мне вот это расстояние маловато. Поэтому если я добавлю, ну, допустим, по 8 миллиметров, у меня будет больше 18 сантиметров. Чуть-чуть повыше могу сделать. Где-то вот так 8 миллиметров. Выше или ниже делать, нужен ли напуск, все зависит от того, как пойдет плавно линия. Линия должна идти, это очень важно, она должна идти без резких скачков по высоте на соседних участках. Она должна быть достаточно плавной, мягкой, округлой. Это пример моего рукава. Видно, что здесь есть овал. Здесь он чуть более скошенный, чем здесь. Роль в том, что у меня плечи отведены назад. Я не стремлюсь к какой-то мифической стандартной позиции плечей. Сзади чуть больше объем, чуть больше угол из-за того, что плечи отведены назад. Здесь больше объемность. Но я подчеркиваю эту объемность углом, не хочу. Поэтому здесь больше напуск, и он большим объемом проходит здесь, но линия сама плавная. Я хочу симметрии спереди, но плечи отведены назад, значит здесь линия более пологая изначально идет по телу. Но симметрия мне нужна, поэтому я даю напуск, если моя ткань позволяет, если моя конструкция позволяет внешний вид. Может быть подплечники, может быть жесткость шва, жесткость ткани, возможность сутюжки ткани. Я даю некоторую схожесть овала здесь и схожесть овала здесь. Здесь больше угол, большая объемность. Здесь тоже есть объемность, но она в меньшей степени, чтобы все-таки не совсем провисала ткань. Поэтому плавность нужна, очень важна. И у меня здесь получится, вот здесь, например, у меня 4,2 количество тканей, здесь чуть меньше, 3,8. Ну, возможно, это больше, чем обычные параметры, из-за того, что плечи отведены назад и линия груди получается расширена. Не объем, а именно линия груди между контрольными точками. Ширина по груди спереди, она более расширена. Таким образом, я для себя определила, что мне надо соблюдать овальность, но для того, чтобы это было симметрично, мне надо линию провести так, чтобы я прошла между моими вот этими контрольными точками. Я уже не столько смотрю на сантиметры, сколько на то, как красиво, ровно пойдет линия, чтобы было без углов. То есть она проходит чуть-чуть выше. Можно по сантиметру как раз таки и отложить. То есть по этому мягкому сантиметру можно и очертить, если это удобно. Это чертится от руки, а потом уже корректируется. Вот эта линия, точки, помечу для себя. Если мне надо чуть добавить, я немножко выше могу сделать эти линии. Вот видно, что они немножко выше, чем изначальная контрольная точка, для того, чтобы линия была плавной. Шире, чем вот эта линия, делать в принципе не стоит. Она и так достаточно овальная, широкая. А когда я присоберу вот это место, она будет чуть ниже спускаться. Она не будет такой широкой. Примерно как-то так пойдет спинка. Можно чуть-чуть добавить, потому что она присоберется и будет
контрастнее немножко переход, чтобы был менее контрастным. Получается, что по переду контролировать, конечно же, надо длину. По переду большого припуска нет, 23,5. Значит, я имею право спокойно добавить. Сильно много не стоит делать, поэтому я изначально нарисовала чуть более аккуратную линию для того, чтобы иметь возможность при необходимости добавить. Но сразу скажу, что сильно много я здесь добавлять не хочу, потому что у меня в пройме, в моем базовом изделии, изначально часть выточки переведена в пройму, поэтому она у меня увеличена. Поэтому сильно большой напуск я здесь делать даже не буду. То есть большой при посадке здесь у меня не будет. У меня уже увеличено расстояние от проймы в ширину, поэтому сама линия будет приближена к линии оката по пройме переда. В то время как пройма спинки, из-за того, что плечи отведены назад, имеет больший контрастность перехода по высоте. И здесь у меня тоже 23,5 примерно получилось. Пройма по спинке будет иметь достаточную припосадку. Этим я скрою, если ткань позволит не провисать, разницу отведения плеча вперед-назад, разность, контрастность линий я этим скрою. Таким образом, получается, что примерно 23,5 сантиметра у меня получилось и сзади по спинке. Разница 4 сантиметра. Припосадить я ее смогу. Повторяю, спереди у меня большая припосадка не нужна из-за того, что выточка переведена в пройму. Пройма и так изначально имеет свои нюансы. Но рукав я построила для своих контуров как по телу, так и по пройме. Мне не важно, насколько оно соответствует каким-то классическим канонам. Это рукав, построенный под мои параметры по телу и по пройме. Это другой рукав, он чуть пониже здесь, без напуска, по высоте, немножко к другой базе. Мы видим немножко разницу. Здесь чуть объемнее, это естественно. Овальность будет соблюдена. Теперь несколько слов. Получилось, что, в общем-то, в момент построения рассказала основные моменты, не только построение. Очень важным является то, что мы здесь заранее подготовили рукав для того, чтобы его было удобно втачивать. В данном построении, в данных учтенных нюансах именно заложено удобство втачивания рукава. Рукав на себе я покажу позже, и как я его втачиваю. Чуть попрактиковавшись, можно научиться это делать, в принципе, с первого раза, без поправок. В чем суть? Нам обычно говорят о том, что рукав надо от некоторых контрольных точек между ними втачивать равномерно. Но на что это влияет, от чего это зависит, как это происходит равномерность, что это имеется в виду?
Равномерность – это не только концентрация посадки, хотя мы в других рекомендациях могут говорить о том, что концентрация же разнообразна на разных участках. Здесь больше при посадках, здесь меньше. Так в чем здесь равномерность тогда? Суть в том, что все линии при припосаживании должны оставаться параллельными. Представьте себе любые шторы, которые вы раздвигаете на жесткой линии друг к другу. Они остаются ровными. Даже если вы делаете разную концентрацию на участках, где-то больше сдвигаете друг к другу, где-то меньше. То есть предпосадка заключается в том, что нам надо всю вот эту нашу ширину сконцентрировать, сдвинуть друг к другу так, чтобы она оказалась вот на этой ширине. Вот эта ширина сдвинулась до размеров вот этой ширины. То есть мы сдвигаем. Вы можете сдвигать друг к другу по разным участкам, вы можете сдвинуть все вверх от нижних точек. Предлагают просто обычно делать это равномерно. Считаю важным понимать, что если у нас в нарисованном окате будут более угловые участки, то это означает разную высоту. Основное в рукаве – это высота оката, которую мы замеряем по центральной части руки. Самая высокая точка. Вот эти участки – это самая нижняя точка, где 0 высоты. Все остальное мы чертим, как умеем, как знаем. Но получается, что мы не замеряем остальные участки, и если у нас будет большая разница по высоте между ближайшими друг к другу участками, то когда мы будем сдвигать друг к другу либо выше, либо ниже, получится разный эффект. Например, рука, где мы ее не замеряли, ну, допустим, высота проймы в каком-то участке у нас, ну, например, 10 сантиметров. Мы чертим с напуском, чуть повышаем. И, например, соседний участок у нас на этом месте должен оказаться, ну, например, вот этот участок. Допустим, он у нас 10,2. 10 сантиметров 2 миллиметра. А соседний, допустим, будет более контрастный. Например, 10,5. Когда мы вот этот участок сдвинем сюда, напуск будет 5 миллиметров. Сильно, ну, так, достаточная разница. Но на его место, то есть этот мы сдвигаем сюда, это, конечно, утрированные варианты, но этот мы сдвигаем сюда, здесь будет напуск 5 миллиметров, он 10,5, здесь 10. Здесь предположили, допустим, 10,2. Этот сдвигаем сюда, а это 10,2 мы, например, сдвигаем на его место, когда концентрируем. И получится, что на месте участка, который мы предполагали в 10,5, будет участок в 10,2. Вполне возможно, что его может оказаться достаточным, потому что до линии проймы это идет превышение, все равно по расстоянию. И вроде как линия проймы не должна вздернуться. Рукав не должен вздернуться. Но здесь большая разница может быть, и тогда просто эта точка будет сильно подтягивать вот эту более низколежащую, и только от этого она вздернется. Вверх может вздернуться сам рукав, приподняться сильно линия. В то же время, если мы будем, допустим, здесь вниз приспускать какую-то линию, чуть в направлении низа приспустим, линия может оказаться сильно больше, чем расстояние. И будет напуск, провисание. Он вниз, к руке, примкнет сильно в этом месте рукав. То есть большие заломы, углы, означает просто большую разницу по высоте между участками. Большая разница по высоте означает либо вздергивание соседних участков, потому что не хватает высоты по сравнению с соседним участком. Этот участок скажет: мне высоты не хватает, дай-ка я у тебя возьму. И вздернет его.
В то же время превышение разницы с соседним участком будет означать провисание рукава. Поэтому для того, чтобы не было ярких контрастов соседних участков, линии должны быть плавными относительно друг друга. Поэтому если рука угловатая в каких-то местах, плечи отведены сильно вперед, назад, либо какая-то асимметрия, либо что-то еще, там выпуклые где-то плечи, очень рельефные, структурные, сильно спортивные в каких-то местах относительно лево и право, то есть вперед спинка, лево и право относительно центральной вертикали, то мы, конечно, огибаем, чтобы ткани хватило эти контрасты. Но дальше мы постараемся сделать какие-то напуски относительно контрольных минимальных точек, чтобы сделать линию более плавной. Но в таком случае лучше, красивее, если мы и другую линию постараемся сделать относительно симметричной данной линии, чтобы не выглядело здесь, допустим, углом, а здесь очень плавно полого спускается. И тогда, зная эти моменты, присбаривая рукав при втачивании, мы делаем это постепенно, по чуть-чуть, равномерно, но мы понимаем, где и сколько у нас идет сборки, где больше концентрация, где меньше. И самое главное, когда мы будем это делать, соблюдать, глядя на рукав, вертикальность, чтобы у нас рукав спускался вертикально вниз, линии параллельно друг другу. Позже я это покажу, но это нужно учитывать еще при черчении рукава. Надеюсь, было понятно. Если есть, задавайте вопросы. Спасибо за просмотр. До новых встреч!